вот э, он, бы, он же, так рекомендует, чтобы Жеки подписывали у представителей-мешканцев. Поэтому я ему там написал, хочу отправить, напомнить его слова. Вот, чтобы вот это вот, то же самое с «Киевэнерго». Вот, э, форма Е8, вам известно, что это такое? Это подготовка до обвального сезона. Вот, там такая же ситуация. В принципе тоже надо принимать участие в подписании этого акта формы Е8. Все, я поняла, я вспомнила. Да. Вот. И постановление Киеврады, я просто его не распечатал, Днепровской Рады уже есть по поводу про по подготовку этого этого сезона. Там расписали они ответственность коммунального предприятия, всех организаций за до подготовки, но Общие фразы. Ничего, ничего конкретного, ответственности никакой нет. И в и помине нет того, чтобы люди, мешканцы каким-то образом подтверждали э, оказание качественных услуг. То есть на словах они там все выполнили, все подготовили, а в итоге ничего. Система контроля. Да, и все, есть и... э, есть перечень э, мероприятий, которые должны быть произведены до отопительного сезона. Там не один десяток, ни один десяток пунктов. Скиньте мне на почту, пожалуйста. Вот, да. и, и, и они... Угу. Вот и они ничего его не выполняют. Вот, вот, вот в этом то и беда. Угу. Поэтому вот ну, я вот сейчас я на, в этом пока направлении сейчас веду работу. Да, сейчас надо готовиться, потому что мы по тарифам там сейчас разбираемся даже с, через суд. Как какая же цена должна быть этих тарифов? И и подготовка к опалювальному да. этому самому хорошо. А я смотрю, у нас на районе очень активно ставятся газовые домовые счетчики, очень активно. Да. Да. А кем? И кем? Я не знаю, Киев, машина Киевгаза ездит А, смотри. значит Киевгаз это за... Да, но просто домовые счетчики вот эти большие Я по понял А у меня на следующей неделе мне будут ставить Ну такой личный, в да, квартире а Так квартир. вот коллизия Вот же ж, принимается новый жилищный кодекс Есть новая редакция И в нем забита норма Что квартирные счетчики Хотят снять с коммерческого учета Вести коммерческий учет Только по домовым вы представляете, что это будет? Нет, а если какие я поставлю последствия, я официально оформят, Киев газ не поставят. Так что они мне скажут, до свидания, все? Примут жилищный кодекс. Это закон... Ну тогда я не буду платить, буду платить только по-своему. Нет, не так он не будет стоять на коммерческом учете, будут только брать показания по домовому газовому Я учете. Понимаю, но водные счетчики на воду у нас стоят личные. Тоже все все правильно. счетчики это будут. Это то, о чем я говорила на нашем собрании, помните? Все. Я обратила на это внимание. Но если у меня уже есть счетчик, уже есть, примут этот закон, правильно? Они будут нас давить, но я ведь могу отказаться. Этой нормы в законе нет проекте этого закона, к сожалению. Ну, ну пусть Норма они судятся отказаться. За мной и с другими. Не, но ну, судятся, это уже получается, мы должны с ними судиться. Когда закон будет принят, Нет, я буду мы уже платила, должны только свою защиту. Да, конечно, я как, я как платила, Вообще так, как игнорировать по любые законы, и, которые и будут в Энерго, и Киев Газу, невыгодно, чтобы мы, чтобы мы платили по своим личным счетчикам. Потому, потому что многие, много я потерь, понимаю. которые за неплательщиков. Это я вот а они хотят за счет э, узаконивания счетчиков общедомовых покрыть эти все потери, закрыть эту прореху. Ну, я понимаю, но если мы будем не будем, Ничего. будем вставать, Конечно, да. это Конечно. это еще да. один э, пинок значит надо разработать какие свои механизмы руки. мы можем э, да. против это этого. Один рычаг, э, Кстати, была петиция на сайте счетчик. президента, чтобы э, да. э, отменить этот закон. Но она набрала что-то 25 или 50 что-то голосов. Правильно, зато за гей-парад за два дня мы набрали более 30 тысяч голосов. Ну, вот мы против ей парадов, но то, что нас обворовывают, то пожалуйста. Да. Это да, важнее да, да. приоритет у людей, да, да? Да, да. Так, вот так накручивают. Это вот это да, электронные эти все голосования, я это понимаю. все на уровне. Ну, даже если верить, что это правда, это просто. Ну да, ну, ну да. Есть над чем работать, есть. Просто что мы как-то надо, как, действительно, как такое, мне просто странно, а почему вот это у нас больше?